Ты должен хотя бы научиться готовить. Зачем? У меня есть ты. Я что, твоя жена? Ага, почему нет? Мы вместе примем Додзя. Ты будешь инструктором, а я твоим ассистентом. Когда мы были молодыми, этот мир весь нам принадлежал. Курение, сигарет, сожалений нет. За шанс прожить, но все бы я отдал. Сейчас в разных местах дороги разошлись. Уверен, что под старость суждено путя сплестись. И если вдруг война придет, боюсь тебя я буду прикрывать. Да я буду умирать, ты первым прибежишь меня спасать. Если будешь ты тонуть, из легких воздух дам тебе вдохнуть. Я рядом, брат мой, я рядом, брат мой, я рядом, брат мой, я рядом, брат мой. И дружба между нами глубже, чем чернила всех наших тату. Ни одной крови, но братья мы, тебя всем сердцем я всегда люблю. На разных мы путях, знает только Бог, сможем ли вернуться невредимыми здоров. Не важно, сколько лет пройдет, такими же останемся с тобой. Когда я буду умирать, ты первым прибежишь меня спасать. Если будешь ты тонуть, из легких воздух дам тебе вдохнуть. Я рядом, брат мой, сестра, я рядом. Я рядом, брат мой, сестра, я рядом. Если мир потоп накроет, я кровом обеспечу нас с тобой. Поддерживать друг друга будем, пока не обретем мы наш покой. Я рядом, брат мой, сестра, я рядом. Если станем инструкторами, нашим ученикам нужен будет пример. Тебе придется показать всю силу. Например, хороший удар в мэн. Ты сильнее меня в спаррингах. Я сильный? Правда? Все же я никогда тебя не побеждал. Я извинился за преувеличение. Ты злишься? Сестра, я рядом. Я рад, что с тобой все хорошо. Да ладно, Чихиро, не надо вести себя так серьезно. С тех пор, как вы меня приютили, я не чувствовал ничего, кроме благодарности.